Говорят, у каждого героя есть свой верный спутник. Для геймера это его джойстик. Но что делать, если этот спутник начинает подводить в самый ответственный момент? Что если я скажу вам, что ваш верный геймпад может быть самозванцем? Всем пламенный привет, друзья! С вами Максим, а вы на канале Workman's Tech Fixes. Сегодня у нас не просто ремонт, а настоящее детективное расследование с паяльником в руках. Мы вскроем два джойстика от Xbox, устроим им тотальный апгрейд, сравним их внутренний мир и выясним, кто из них настоящий, а кто просто притворяется. Будет много пайки, немного магии и щепотка юмора. Не переключайтесь, это будет легендарно. Сегодня у нас на операционном столе два заслуженных ветерана игровых баталий – джойстики от Xbox. Принесли их не просто на ремонт, а на, скажем так, апгрейд и омоложение. Задача стоит амбициозная – заменить их родные уставшие стики на свеженькие прямиком из Поднебесной. Запчасти уже здесь, так что давайте приступать к этой ювелирной трансплантации. Но прежде чем хвататься за паяльник и вскрывать наших пациентов своими шаловливыми пальчиками, давайте поставим им первичный диагноз. Подключим к компьютеру и посмотрим, на что они собственно жалуются. Дрифтят ли стики, есть ли у них старческий тремор. И вообще, почему владелец, наш дорогой геймер, решил им провести, скажем так, профилактическую операцию. В принципе, на первый взгляд, все не так уж и плохо. Отрабатывают плавно, без истерических рывков и явных залипаний. Дрожи Паркинсона тоже не наблюдается. Но, как говорится, хозяин-барин сказал менять, значит будем менять. Наше дело исполнять. Ну что ж, скальпель, сестра. Приступим к вскрытию. Первым под нож пойдет этот белый красавец. Вынимаем батарейки и приступаем к самому волнительному этапу – снятию боковых панелей. И тут, друзья, главное действовать с нежностью хирурга и хладнокровием сапера, потому что пластиковые защелки – создания хрупкие и крайне обидчивые. Одно неверное движение и прощай эстетика. А вот и он, секретный агент под прикрытием. Злополучный винтик, спрятанный под наклейкой в батарейном отсеке. Сколько же консолей и джойстиков пало жертвой этого маленького партизана. Но мы-то с вами знаем, где его искать. Уверен, у каждого из нас есть своя история про такой вот партизанский винт. Будь то в ноутбуке, телефоне или как здесь в джойстике. Напишите в комментарии свою самую эпичную историю, какое устройство вы пытались вскрыть, пока не обнаружили этот маленький секрет под наклейкой или резиновой ножкой. Давайте создадим свою доску позора для самых хитрых инженеров. И вот перед нами предстал его внутренний мир во всей красе. Голый, беззащитный джойстик. Какая откровенность. Теперь самое ароматное. Время пайки. Чтобы освободить вибромоторы, нам понадобится немного магии. Ну, или флюса. Главное запомнить, какой проводок куда шел, чтобы вместо вибрации мы не получили короткое замыкание и небольшой фейерверк. Выкручиваем еще два винтика по краям, которые держат нашу плату. Также она дополнительно удерживается коннектором под платой. Но и это еще не все, друзья. На плате остались припаянные проводки, которые держат две половинки платы вместе, словно сиамских близнецов. Нам нужно их разделить, чтобы добраться до самого сердца, до наших стиков. А теперь, прежде чем удалить старые стики, давайте устроим небольшую экскурсию по внутренностям. Что мы видим?
пару дросселей, россыпь резисторов, конденсаторов и остальная мелочевка. В общем, стандартный джентльменский набор. На основной плате мы видим гордую надпись Microsoft. Это прямо как свидетельство о рождении. Это говорит нам, что джойстик породистый, с хорошей родословной. А вот и главный квест – выпаять сами стики. Заводской припой тугоплавкий и упрямый, как ослик. Чтобы его одолеть, мы применим военную хитрость, смешаем его с более легкоплавким припоем. Получится такой вот припойный коктейль, который сдастся гораздо быстрее, чем бы мы жарили нашу плату до хрустящей корочки. Еще неизвестно, к каким плачевным результатам это могло бы привести, начиная от деформации текстолита, заканчивая его расслоением, оторванными дорожками и переходными отверстиями. Наносим наш легкоплавкий припой на пины, залуживаем вместе со старым припоем, а затем в дело вступает наш оловянный пылесос – медная оплетка. Она как губка впитает в себя весь этот расплавленный металл, оставив нам идеально чистые, блестящие посадочные места. Посмотрите на эту красоту. Теперь, когда путь свободен, можно приступать к самому извлечению. Операция экстракция начинается. Есть! Первый пошел. Идеально. Без жертв и разрушений. Стик извлечен, плата цела. Теперь отмоем ее от следов нашей бурной деятельности, чтобы все блестело, как у кота. Ну вы поняли. Ну что ж, с первым стиком разобрались, теперь повторяем ритуал для второго. День сурка, но только с паяльником. Опять берем наш волшебный коктейль из низкотемпературного припоя и смешиваем его с упрямым заводским. Затем достаем наш верный пылесос, оплетку и начинаем генеральную уборку. Посмотрите на это. Оплетка жадно всасывает в себя весь расплавленный припой, будто не ела неделю. И вот вуаля, второй стик извлечен. Все снова прошло гладко, без потерь среди мирного населения пятаков. Ни один контакт не пострадал. Это ли несчастье? Теперь по традиции устраиваем платье СПА-процедуры, смываем остатки флюса, чтобы снова сияло чистотой. А вот сейчас, друзья, начинается самое интересное. Можно было бы просто впаять новые стики, но мы же не ищем легких путей. Мы будем использовать более качественный, жесткий припой с температурой плавления 183 градуса. Но зачем такие сложности, спросите вы? А затем, что ваш низкотемпературный припой штука хрупкая. Со временем на нем могут появиться трещины или вовсе треснуть. И тогда ваш новенький стик начнет дрифтить в самый неподходящий момент. Поэтому мы сначала наносим наш качественный припой на все площадки, смешиваем его с остатками старого коктейля, а потом снова все удаляем оплеткой. Да-да, вы не ослышались, это двойная очистка. Так мы на 100% избавляемся от всех примесей и готовим идеальный плацдарм для наших стиков. Это как помыть посуду, а потом еще раз ее промыть чистой водой, чтобы уж наверняка не осталось на ней моющего средства. Ну вот, большая часть этого перфекционистского ритуала. Большая часть этого перфекционистского ритуала позади. Еще один проход оплеточкой, чтобы собрать последние капли, и финальная мойка платы. Теперь она готова к самому лучшему. И вот он, момент истины. Встречайте, наши новые герои прямиком с AliExpress. Какого они качества, покажет только время и сотни часов в Elden Ring. Момент сборки. Смотрите, как идеально новые стики встают в наши кристально чистые отверстия, как влитые. Это и есть результат нашей кропотливой подгонки. Никаких усилий, все входит легко и непринужденно. Теперь пора закрепить результат и припаять их намертво. Снова в ход идет наш проверенный 183-градусный припой. Наносим его на контакты, но паяем с хитростью. Сначала прихватываем стики с одной стороны, прижимаем его,
Потом со второй, так он сядет ровно и плотно без перекосов. А уже после этого можно смело пропаять все остальные контакты. Повторяем эту процедуру для второго стика и снова на мойку. Не ленитесь смывать флюс, друзья. Со временем он может превратиться в коварного врага, вызывая коррозию и прочие неприятности. Ну а нам этого не нужно. А теперь самый ответственный момент, друзья. Контроль качества. Перемещаемся под микроскоп. Погнали. Проверяем каждый паянный контакт. Он должен быть гладким, блестящим, без трещин и раковин, как зеркало. И самое главное, убеждаемся, что мы случайно не снесли с платы какую-нибудь мелкую деталь. Ведь один крошечный резистор, улетевший в неизвестном направлении, может превратить наш джойстик в красивый, но бесполезный кусок пластика. К счастью, у нас все идеально. Можно собирать нашего пациента. И тут нас ждет интересный конструктивный сюрприз от инженеров Microsoft. Разъем для наушников здесь не припаян, а просто кладется на плату, как бутерброд, и прижимается сверху другой платой. Просто, элегантно и, возможно, немного лениво. Главное правильно его центровать, чтобы потом не пришлось все разбирать заново. Теперь возвращаем на место все винты, прикручиваем платы, и вот, половина работы позади. Возвращаем на место стики-грибки с AliExpress, а эти резиновые шляпки могут помешать при сборке корпуса, поэтому советую надевать их в последнюю очередь. И не забываем про наши разноцветные проводочки. Надеюсь, вы сфотографировали или запомнили, какой и куда паять. Перепутать их все равно, что надеть ботинки не на те ноги. Ходить можно, но как-то не так. И прежде чем мы закончим, я вам хочу показать кое-что очень интересное. Это настоящее детективное сравнение. Давайте заглянем внутрь второго черного джойстика. И вот тут, друзья, начинается самое интересное. Думали, они одинаковые? А вот и нет. Разница между ними, как говорится, налицо. Или, точнее, на плате. Посмотрите невооруженным взглядом на черный джойстик. Видите эти две гигантские, просто доисторические микросхемы? Более того, слева микросхема стоит голая, без защитного экрана. Хотя место под нее явно предусмотрено. Экономия – загадка. На белом же джойстике все выглядит аккуратнее, что ли. Хотя на первый взгляд может показаться, что он сделан проще. Но мои ощущения, подкрепленные опытом пайки, говорят об обратном. Когда я работал с черным джойстиком, у меня было чувство, что я иду по минному полю. Дорожки на плате такие нежные, такие китайские, что одно неверное движение паяльником и можно было бы попрощаться с контактом. А вот с белым джойстиком я работал уверенно, не боясь что-то повредить. Дорожки там крепкие, надежные, как швейцарский банк. Так что имейте в виду, я не буду вешать ярлыки и кричать, что один джойстик оригинал, а другой подделка с рынка, но по моим сугубо личным ощущениям, черный джойстик собран, скажем так, по-бюджетному. Возможно, это просто другая ревизия, а возможно, ну вы поняли. Пока мы тут с вами строили теории заговора, я хочу напомнить, если вам нравится такой формат видео с расследованиями, то не забудьте поддержать канал лайком и подпиской. Это помогает мне больше делать подобных видео, а мы продолжаем. Закручиваем винты, возвращаем на место нашу шпионскую наклейку, вставляем батарейки и закрываем крышку гроба. И закрываем крышку. И, кстати, небольшой совет. Раз уж разобрали джойстик, не поленитесь его почистить. Вы просто удивитесь, сколько там скапливается, ну скажем так, игрового опыта. Вся эта грязь, которая вдавливается туда мокрыми от пота руками, заслуживает быть удаленной. Итак,
Джойстик собран, батарейки на месте, крышка забита, то есть крышка защелкнута. Пора подключать его к компьютеру и смотреть, как прошла наша операция. Ну что, самая грязная работа позади, пациент скорее жив, чем мертв. Переходим в свойства контроллера и время устроить нашим обновленным стиком настоящий экзамен. Проверяем все, каждое нажатие, каждое направление, влево, вправо, вверх, вниз, по диагонали, все должно работать четко, как часы. А теперь, друзья, самый главный вопрос, стоила ли игра свеч? Что я могу сказать про эти новые стики с AliExpress? По моим сугубо личным ощущениям, они уступают родным. Да, они новые, они не дрифтят, но в них нет той магии, что была в оригиналах. Лично я не вижу особого смысла в такой замене. Если ваши старые стики хоть как-то живы, то лучше их просто почистить, смазать, провести, скажем так, реанимационные мероприятия. Почему? А все дело в мертвой зоне. У этих стиков она довольно большая. То есть вам нужно сдвинуть стик на приличное расстояние, прежде чем игра это заметит. Да, они работают. Да, они отрабатывают команды. Но вот эта задумчивость на старте может быть критична. У родных стиков эта область была куда меньше, и они были более отзывчивее. Конечно, для обычного игрока эта разница может быть неощутима, но для меня, хоть я и не киберспортсмен, эта разница ощущается. Так что вот такой вот вердикт. Апгрейд состоялся, но с нюансами. Ну а мы тем временем проворачиваем ту же операцию с нашим темным рыцарем. Процедура идентична, хоть и с легким привкусом китайщины. Проделываем все те же процедуры с черным джойстиком. Мы его уже немного подразобрали, и вот она, его плата. Выглядит вроде бы добротно, но есть в ней какой-то неуловимый аромат Китая. Она ощущается более нежной, деликатной, и самое главное, никакой гордой надписи Microsoft. Это как паспорт без прописки. Может, это просто другая ревизия, а может, это тот самый случай, когда Abibas пытается быть Adidas. Так или иначе, наши новые стики уже на месте, и мы собираем этого темного рыцаря обратно. Сама процедура сборки практически идентична белому джойстику. В целом все то же самое. Возможно, он не совсем оригинал, а его очень старательная, но все же копия. Ну вот и все, друзья. Два джойстика получили вторую жизнь. Если вам было интересно, полезно или вы просто любите наблюдать, как кто-то ковыряется в технике, влепите царский лайк. И напишите в комментарии, важна ли вам мертвая зона стиков. Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые вскрытия. Вы были на канале Workman's Tech Fixes. Покупайте только качественную технику, и пусть ваши стики никогда не дрифтят. А если начали, это не баг, это способ попросить немножечко вашей любви. А если стики работают как надо, просто обнимите их, они это заслужили. С вами был я, Максим, и помните, если техника сдалась, это еще не значит, что ее не спасти. Всем удачных каток и до новых ремонтов, братья по паяльнику. Пока.